Какие недовольства? Опять укусить хочешь? Все бесят, собаки бесят, все бесят. Нет, ты и бесишься, когда тебя и гладят, и не гладят. Это вот как так? Тоже плохо. Да, вот такой настрой у тебя. Смотри, грибы растут. Нет, мне интересны грибы. Макс ходит, да? Не дает посидеть, поскулить. У тебя скулёжное настроение. Ты просто вредничаешь. Да. Я знаю, что с тобой. Ты просто хочешь кушать. И все. Несмотря на то, что весь участок перерыт тобой, и тут, мне так кажется, пару холодильников еды, ты все равно хочешь кушать, да? Утро, а дали всего парочку кусочков кураги. Поэтому ты так себя ведешь. Макс, смотри. Это слишком маленькая лягушка для него. Я ему покажу, и он ее не найдет. Оп. Что, твое все? Макс.
Самое главное, запах лягушки. Чем пахнет? О, все. В поисках. Хотя лягушка у меня. Мы ее сейчас отнесем куда-нибудь подальше от Макса. Алиса. Ты лягушек никогда не ела. Да, она уже ускакала, ты ее не найдешь. Там Макс ищет лягушек сзади. Скрипучее настроение у Алисы. Да. Все, я пошел.